Александр Блок. О весна, без конца и без края. О весна, без конца и без края, без конца и без края мечта. Узнаю тебя, жизнь, принимаю и приветствую звоном щита. Принимаю тебя, неудача, и удача тебе мой привет. В заколдованной области плача, в тайне смеха позорного нет. Принимаю бессонные споры, утро в завесах темных окна, чтоб твои воспаленные взоры опьяняла, пьянила весна. Принимаю пустынные веси и колодцы земных городов, осветленный простор поднебесье и томление рабьих трудов. И встречаю тебя у порога с буйным ветром в змейных кудрях, с неразгаданным именем Бога на холодных и сжатых губах. Перед этой враждующей встречей никогда я не брошу щита, никогда не откроешь ты плечи, но над нами хмельная мечта. И смотрю, и вражду измеряю, ненавидя, кляня и любя, за мучение, за гибель, я знаю, все равно принимаю тебя.